Это фен, и я не боюсь, что он когда-нибудь перегреется. Самая главная особенность этой модели – это умная защита от перегрева. Когда спираль перегревается, она автоматически отключается, но вентилятор продолжает работать и охлаждать ее. После того, как спираль охладится до приемлемой температуры, фен снова готов к работе. Эта система решает три очень важные задачи. Она предотвращает оплавление внутренних компонентов, продлевает срок службы прибора и создает дополнительную безопасность при длительной работе с инструментом.